Я тоже, блядь, я уже неделю нахуй вспоминаю, вспомнить не могу нихуя. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. В окно прям так не лезем. Гекс прикройте. Гекс будет под окном. А вы это два шторма под ним стойте, смотрите. Вы поняли? Блять. Гренки поелте, суп хороший. Руки нет. Молодец. Куда прокинуть? В окне там с левой стороны в углу. Арку-то никто не смог, блять. В окно Заходим, минус подката рванул. Бананы есть. Или есть. Ребят, фулпанит, медик. И на Илье еще есть. Инженер еще. Они перелазят, еще двое перелезли, трое перелезли. Гренок двое на парапете. Я так и знал, блядь. Медик штурмовик. Медик заходит на окно. Под окном лежит слева, ушел на кухню. Медик на кухню, в окно. Парапет есть парапет. Мусор инж. Как оценить? 70. Где он? В мусоре. Топает где-то на мусоре. Мусор, это как называется? Мы выиграли раунд. Абсолютно Вражеский отряд конечно разбит. делаем. Занимаем и все. Что, да, пизда. Защитите Мне тоже стратегические в последнее объекты. время, вот как обнов залили, вот это вот. Раунд начался. Мне микрофризы такие, да? У тебя есть такое? Прям чуть-чуть такие поддергивания, блядь. Не, не чуть-чуть, нахуй, мне прям так конкретно нахуй. Меня не конкретно. Пока. Меня поддергивает. Мне все же пизды дают, блядь. Арку смотрит, нет, догадывает. Да. Так, кухня нулевой, я отсюда Хорош, кухня. блядь. Минус 2 парня, надо что-то думать. 70, да. Кухню. Вообще без хп справа. Парапеты не прокинул. А заходите, ребят. Блять, вот меня можно резать. Не отлично. Кухня, да, это, да, делать надо. Инженер. Крыса есть. Штурм нулевой, выходите. Вот. Блять, навели, я бегу. Иди нахуй ты вылез! Извини. Я Арка, медик, крысятник заходит, крысятник зашел, медик, понимаешь, вот. что значит Все помогать. бойцы противника Да, конечно, ты убиты. заражал, что я выстрелил в себя вместо Победили. него. Ну бывает, блядь. Ты снайпером не лезь в окошко, вот ебучий. Смотри лучше арочку, нахуй, видишь, оттуда пидоры всегда выходят. Раунд А в начался. принципе, Или делать там мочи нехуй, там средняя, блядь, и ближняя дистанция, блядь. Что-то вообще снайпером забыл, не знаю. Нет, Так вот, да, их осталось да, двое, нормально один из них на выйти. белье. Нормально выйти. Когда там не толпа, когда там мясо, это пиздец. Вот, блядь. Блять. Пизделей получил, как тебя резать, блядь. Да он вообще через текстуру у него вообще заделано. Все честно, там дым лежит. Там никак не резать, в принципе. Бля, спереклюнно был. Мусор, попробуй. Север пробежит. мусор. Резко. Мусор. Блин, Сзади блядь, один. Белье лежит, резайте меня, у них минус 1. Блять, вот вы лезете так ладно, пиздец. Дай мне хп. Белье, снайпер. Ванька, С подката штурм, подкат штурм. Ванька с подката вышел, спрыгни пока что. Арка, извините. Вестинга сразу на арку, да. Нулевой медик. Один хп справа. Хорош. Еще заходит двое. Арка. Арка вошел. Весенька. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Защитите стратегические объекты. Все. Может, арку Раунд заложить до респы? начался. Да не. Ну, блять, а если они ждать будут? Пизда. Там просто минус 2 было бы, нахуй, поставить. Фулка в арке, нахуй. В крысу ушел фол. Кто там? Выкидывайте все. На кухне вообще не кидайте. 3 компа. Кухня есть. Где инфа? Где минус? Парапет прокинул. Кухня нулевой задел конкретно. 90, 90 С дали. подката прокинули. Подкат снайпер, по-моему. Убил, Хорошо, 0. ладно. На белье прокинул. Не задел. Не значит, что нет. Крысятник, инженер ушел. Я к тебе залезу. Да?
Кухня. 60 инженер, дайте хб броню. Гекс. Что Гекс? Так я он не забрался. Тогда Я нулевой. Да, мы вечно на них полезем. Парапет ген. Ёбнулся, где вы слились-то? Замакни, а, блядь, вирус полез. не надо вообще. Вся наша команда Пошли уничтожена. арку за Мы Рашу, да и проиграли респа. раунд. Зажгли. Вот, там минус 2 будет точно, можно взять Защитите трупы. стратегические За Рашу только, объекты. блядь, они стоим по правой стороне. Арку. Раунд Да, да начался. их респы. И, блядь, там подсаживаемся. Да, и там засаживаемся нахуй. И, блядь, Сука, убил. хуям его, блядь. Ты чё тут, блин? Еще на респе, еще на респе. Нас, Арка. Белье. ХПшка нужна. Не лезь на рожон. На белье еще медик, штурмовик. Сзади. А, первый Все оборот. бойцы Вот и все, противника видишь, убиты. получилось. Мы победили. Пойдем Сюда, возьмем прыгнули, один Один медик, из объектов кто там, блядь, противника. да неважно, один медик с гладиной, Раунд начался. один со мной на Бомба зелень. взята. Вирус, правильно? Иди на девятку, вирус. А со мной на зелень один. Только не перелази в тупик. Сейчас, блядь, сориентируемся. Глади минуса давайте, прокидывайте и зайдем. Если не получится, перетянемся. Откуда? На пункту. Все на пункту. Гекс, его Ёбнутые прокинь с оттуда. пески. Давай. Об стеночку зажимай, кидай. Можно залезть. Вирус Пески резко. убил. Ребят, прокиньте план. Резко поворот. Парни, заходи. Фука. Бля, столько кренки даю. Есть. Блядь, их взорвали. Зайдите уже, зайдите, помогите, ребят. Медик. Ну, ребята, уже 3 человека осталось, блядь. Ну, что тут дрочите там? Пятерка, вот он, 70. Штурмовик там же Гена. Да что ты? Убить, блядь, вы же заходите. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Было 6, блядь, на 3, нахуй, осталось всего лишь 3. Взорвите Да ладно, главное один из выиграли раунд. объектов Еще один противника. позицион от окна. На мусоре не так. Раунд начался. Да у нас как-то боятся, блядь, понимаешь, рэп, нихуя хуй знает. В арку не задымили, но хуя, потому что у меня дымок. Бля, лучше Рынок есть. Ну, Ебучее белье, блядь. Арка. Ой, На сетке. ну да, ушел. окна никто не трогает. С бомбы пронесуйся, нахуй. Я смотрю. Снайпер. Бомба потеряна. Ребята, окно помогите. Блядь. Ваш штурмов подкатит. Резко, вам резко, нормально, резко, нам блядь. вам Заходит, хорошо. заходит на окно. Бля, Бля, держите, Бомба Закидали. взята. Бомба потеряна. Корейский, ё-моё. Штурмы, спасибо за помощь. Спасибо, ребят. Вы лучше. Говорил вам заходить в подкат, парни. Че вы, блядь, за хуйней занимаетесь? Мы проиграли раунд. Враг уничтожил Пойдем два нашу зарашим команду. сразу. Они плант один занимают. Установите бомбу возле одного из объектов. Блядь, Раунд заходите, начался. пожалуйста. Не Бомба стойте, взята. блядь. Просто не стойте, заходите. А лево гранату выкидывайте к хуям. Прошу. Направо. Блядь. Рожденность. Ребят, хп, пожалуйста, сейчас взорвут меня. Взорвут сейчас, ребят. Еще 90, сука. Сейчас я дам бронепластины. Синка, двое нулевых. Снайперы. Грена, кидайте в синку. Кинг не иди, там медик тоже. Лучше обойди. Зига, медик. Не лезьте, блядь. Что это за, что за херня вообще? Или что ли? 3 компаблик меня отнесло на план. Я был на блоке. Пески. Команда противника Вот ебал эту игру. Миссия выполнена. Мы победили. Короче, делаем так. Установите Две бомбу подсадки. возле одного из объектов. Первая четверка на пропеды. Раунд Прыгаем до крысы, начался. спрыгиваем в крысу, остальные ребята Бомба арку. взята. Спрыгиваем в крысу, уходим на двойку. Ясно, лучше.
Блять, вы задымили хуй мой, понимаете? Вы задымили тупо мои хуй, блять. Пошли, наверное, в бой. Также позиционно, как там, кладе на 9, со мной на зеленку. Есть инфа? Прокидывайте, Так, он то минус. прокидывайте. На фунту медик, сука. Ваня хорош. Минус бот. Сука, почему я не могу лечь? Ну, пески. Синька. Ваня, даю Скидываю. Давайте, ребята, еще. Нулевые на песке. Крену киньте рейсы, нулевые. Крену просто гранадеру сделайте. Не лезьте, не лезьте. Бомба установлена. Есть. Центр С заходит. лестницы, с Здесь лестницы. Один на лестнице рисует, восьмерка. Не-не-не, не рисует, не рисует. Взял деф, рисует. Пятерка, один пятерку ушел. Сзади, гейт. Пятер. Гекс нулевой, медик на плоту. Одно хп. Мы выиграли. Вражеский Блядь, отряд какой-то разбит. охуенный. Где же Джейсон с его коронной фразой? Какой? Ну помнишь ты? Open Cup. А, понятно.